Салют. В сегодняшнем видео немного поговорим о дереве, да. Ивент не новый, но, к сожалению, стал очень частым, да. Раньше он проходил там чуть ли не раз в год, потом 2 раза, потом 3, теперь сказали, что раз в 3 месяца будет проходить, да. То есть, ну, для такого ивента это очень много. И, к сожалению, нам не дают возможность выбирать, да, наборы. То есть, какие мы хотим собирать. Хотим мы новый или не хотим, да. То есть, как вот, например, там, когда зверей ивент идет, мы выбираем или нового зверя, или же там добираем старого. Когда фракцию выбираем, здесь так не делают. Было бы очень удобно, если бы дали возможность выбор сета, да, в начале ивента. Те, у кого все собрано, берут новый. Те, у кого не собраны старые, зачем им новый, когда есть возможность дособрать те, которые уже давно вышли. Ну, поэтому, кому это тоже интересно, да, то здесь вот заходим, ставим оценку и пишем в комментариях ваши пожелания, да, чтобы это, возможно, кого-то устраивает то, что он так часто проходит этот ивент. Тут уже каждый пишет сугубо свое мнение, да, то есть нам опять добавили 2 сета, фиолетовый и золотой. Они теперь основаны больше на машины, ничего не поменяли, да, здесь все как и раньше. Коэффициент попадания, да, то есть все. Скидки это то, что мы получим, если все позакрываем. Вот, есть вариант, как бы, если у вас есть возможность сейчас донатить, да, то есть смысл. Почему? Потому что сейчас идет у нас пятничный ивент, да, где нужно как бы вкладывать, ну, чтобы получать вот эти вот значки и в них покупать, к примеру, фракцию, этот самый, или крылья, если у кого нету, нету область, походы и тому подобные вещи. Также сейчас идет вот такой ивент, да, где затрату золота за покупку, да, золота получается, мы получаем разные бонусы. Соответственно, как вариант, есть смысл чудо дерево покачать сейчас, вот, чтобы получить сокровища. Сокровища у нас вот такие. Ну, то есть тут можно посмотреть в галерее, да, что они дают и на каком уровне прокачки, да. То есть, ну, я стараюсь прокачать до 3-4 звезд по возможности, да. Вот. Не всегда получается, иногда но стараюсь. Вот. Потом в алхимии добираю. Ну, последний сет, который был до этого, вот недавно добавили в алхимию, я смог потихоньку добрать. Этот буду ждать, когда добавят уже в алхимию в будущем. Вот. Также нас ждет обновление. Прошло у нас, да, только оно у меня не всегда грузится. У меня вот так вот показывают, ну тоже не все. Добавят нам нового зверя, что и следовало ожидать, да, который будет там вот хранитель времени, да, то есть, ну, у нас обычно выходит герой, зверь, машина. Вот, и хранитель времени, да, понижает получаемый урон, да, уменьшает и увеличивает урон нашим юнитам. Это как бы будет помогать недавно появившейся героине, которая призывает стеки, да, у которых повышенный получаемый урон и пониженный наносимый урон. Как бы усилит ее, скорее всего. Вот такой вариант. Посмотрим, что оно будет, как оно. Но опять же, этот зверь, скорее всего, на мой взгляд, ориентирован больше на героев, которые долго играют, да, там, возможно, Феникс заиграет. Сейчас у нас появились некроманты, до которых давно не было. До этого варварами многие играли. Вот, появились новые машины, звери. Стали играть некрами. Возможно, сейчас Фениксом заиграют, да, потому что есть машина, увеличивающая наносимый магический урон. Вот. Появится зверь, который будет уменьшать получаемый урон. Так что, возможно, в нашем, так сказать, разнообразить опять появятся фениксы. Или еще какие-нибудь другие юниты. Ну, вернее, герои, да, скорее всего. Посмотрим. Вот, потому что так-то у нас все одни и теми же героями мы играем, одними и теми же сборками в основном. В большинстве своем, да. Также нам обещают что-то исправить в рыбалке, да, ивент, который, к сожалению, уже давно
перестал быть интересным, будучи много лет на вершине, так сказать, популярности. В последнее время используется только как получение ресурсов для чуда там. Посмотрим, что они исправят, что добавят. Там, в принципе, магазин бы обновить, что-то новое добавлять. Ну, можно было просто обновить ассортимент в магазине, добавить новые нужные вещи. Оптимизации там ничего интересного. Там описание у Паладина и у Залкина исправили. И такие по мелочам никаких интересных оптимизаций не провели, на мой взгляд. Возможно, кто-то нашел что-то интересное, добавьте в комментариях. Ну, такие вот изменения у нас произошли, да, недавно. И вот именно, да, добавили чудо. Ну, опять же, чудо еще сюда заходит, чудо дерева, да, прокачка, чтобы здесь получать очки за него можно. Потому что вот мышь летучая была, мне она не понравилась, я не стал на нее даже обращать особо внимание. Вот, на чудо дерева чуть-чуть больше вложился. На этом все. Всем спасибо.